Такое удовольствие, как камин в квартире, имеется далеко не у каждого. Но все же любителей посидеть вечерком перед огоньком достаточно много. За последние годы электрокамины превзошли сами себя. Производителями предлагаются такие варианты, как электро- и биокамины. Электрокамины в квартире. Электрокамин включает в себя очаг и портал. Друг без друга эти элементы будут смотреться бессмысленно. Существует большое количество моделей очага. Запись сгенерирована в Яндекс.Клауд. Можно найти как имитацию пламя в различных степенях, так и с функцией обогрева помещения. Обогрев бывает не только теновским, который сушит воздух, но и инфракрасным. Кроме того, такие камины пожаробезопасны и не требуют дополнительной защиты стен, такой как огнестойкие панели. Изначально имитация пламени происходила при помощи тонких кусочков шелковой ткани, которые крепились к основанию очага. Они подсвечивались и подувались снизу. Новейшие модели усовершенствовались до эффекта 3D. Неизменным остается топливо, помещаемое в основание очага, которое бывает и поленьями, и углями или камнями. Нет особого места для установки электрокамина, так как существует целый ряд моделей – пристенные, настенные, встраиваемые и отдельно стоящие. Масштабы электрокаминов тоже производятся разными, от помещаемых на столик до занимаемых часть помещения. Электрокамины хорошего качества включают в себя регулировку скорости пламени, громкости треска догорающих поленьев и термостат. Часто в комплекте могут идти пульты для управления всеми заложенными функциями. Биокамины в квартире. Биокамины можно считать новшеством на рынке производительности. Раньше такие камины можно было наблюдать лишь в кино, сейчас же любой может позволить себе его приобретение. Биокамины как просты, так и сложны по сравнению с электрокаминами. Они не нуждаются в тщательном уходе, но все же работать от сети они не будут. Для работы биокамина потребуется специальное биотопливо, которое по окончанию необходимо заливать заново. После того, как вы залили биотопливо, подносите спичку для каминов или зажигалку, и пламя разгорится, создавая естественное ощущение от горящего камина. Озвучено Яндекс.Спичкит. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!